Справедливо оно и для сна. Спать мало, как все мы знаем, плохо, но перебарщивать со сном тоже не стоит, особенно в пожилом возрасте. В старости эти две крайности сна могут с Поговорка «все хорошо в меру» как никогда актуальна и для сна. В Вашингтонском университете в Сент-Луисе опубликовали результаты многолетнего исследования мозга пожилых людей. Ученые выяснили, что нарушение когнитивных функций наблюдалось не только